Здравствуйте зрители моего канала. Сегодня 20 августа 2016 года, как всегда, спонтанно решил проехаться по уже набитому умную маршруту от станции Дом отдыха об украинской будинок Починку до Куропова Хутора. И оттуда назад вернулся в Змеев. Добрался я на эту станцию электричкой от Харькова. Харьков Изюм. Надеюсь, этот маршрут вам покажется интересным. Мне он всегда нравился, потому что в эти места меня вывозили с детства детские воспоминания заставляют меня снова и снова сюда возвращаться маршрут проходит по достаточно живописным местам которые ну, одни считаются одни из красивейших в пойме Северского Донца в Харьковской области вот по этой асфальтированной дороге от станции дом отдыха я проследую до баз отдыха бывших советских заводов, которые расположены вдоль берега Северского Донца. Сейчас я держу путь к участку Северского Донца, который начинается у железнодорожного моста по которому сюда приехала электричка и поеду в сторону Змеева с моей точки зрения путь который предлагается в путеводителях от станции дом отдыха дальше параллельно Северскому Донцу на большом удалении от Северского Донца не очень хорош потому что там просто ехать по асфальтированной дороге не очень интересно а я буду ехать вдоль поберега самого Северского Донца который как раз начиная свой путь в районе Петли, которые который делал Донец в районе сел Генеевка и Камплица. И дальше Змеево. И снова здравствуйте. Проехал по асфальтированной дороге от станции Дом отдыха до начала БАС. Я свернул налево, как, так же, как и шла эта дорога. То есть она идет от станции к базам, сворачивает налево, ведет до очередной базы и заканчивается песчаной грунтовкой. По этой песчаной грунтовке нужно пройти порядка полусотни метров вперед. И с правой стороны будет лестница по которой, ну, как мне кажется, чтобы по песку не буксовать, лучше спуститься по ней. Попадаешь в лесную чащобу, но это первое впечатление, то есть протоптанная дорожка среди густых зарослей кустарника, которая выводит прямо к северскому донцу. Сейчас я свернул направо, ближе к начальной точке того маршрута, который мне кажется интересным. То есть максимально близко к железнодорожному мосту. И поеду дальше вдоль берега. Сейчас я покажу панораму того места, где я стою. Когда-то здесь была спасательная станция дома отдыха завода имени Малышева завод еще есть база наверняка тоже есть но станции уже нет сейчас спущусь к реке чтобы показать более объемную панораму этого места Осенью здесь где-то в начале, середине октября очень красиво, очень живописные места, поэтому мне не очень нравятся. Вот очередная остановка на пути моего маршрута возле одной из баз. Вот такой вот заливчик. Сейчас, сейчас он зарос ряской. Донец цветет. Ничего удивительного. Но ну, слава Богу, что так. Потому что два года назад все зеркало реки и этот залив был покрыт плотным ковром африканской водоросли Писия, которую, судя по всему, недалекие продавцы Аквариумных растений выбросили вместе с водой из аквариума на птичьем рынке Харькова. И по реке Уды эта писья попала в Северский Донец, где благополучно зимовала возле поселка Эксхар в канале сброса горячей воды электростанции, тепловой электростанции. А летом распространялось и вниз по течению до 50 километров закрывало зеркало реки полностью. Говорили, что в Коробовых хуторах народ пытался кормить ей свиней, но для того, чтобы переработать всю это весь объем этой отрасли. Нужен не один свинокомплекс огромных размеров. Ну, а сейчас вот такая картина. Осенью, если Бог даст, опять сюда приду, потому что здесь очень красиво. Особенно противоположный берег. Пестрит разнообразием красок и здесь просто заряжайся этой красотой на всю зиму до весны уже виден поворот донца он здесь делает очередную петлю разворачивается и возвращается к Гинеевке. тишь птичьи трели. Красота. Вот вид из камышей, которые находятся в самом среза воды. Разрекламированный мной поворот. Вот притопленная лодка. все дальше и снова я готов поведать вам об очередной точке остановки на моем пути вот это как раз начало поворота Северского Донца я показал дорогу по которой приехал вот здесь наши местные Любители природы устроили такой очаг. В общем-то, при пожароопасной ситуации достаточно хороший вариант безопасный. Ох, какие рыбы тут гуляют. Ой-ой-ой. Все, перед началом съемки было несколько всплесков очень сильных. И сейчас, я не знаю, камера зафиксирует. Зафиксировал этот звук или нет, но такое впечатление, что человек прыгнул с вышки. Такой был удар мощный по воде. Это какой же он, там монстр плавает. Ну и в принципе то, что рыба здесь есть в этом, говорит, обилие палаток рыбаков, которые встречались мне по пути, как на одном, на другом берегу были видны. Здесь это излюбленное место рыбаков. Жаль будет, если я выключу камеру и очередной всплеск не попадет поле зрения объектива. Но это было очень эффектно. А вот продолжение предыдущего сюжета. Отъехав всего метров 50 от места прежней съемки, я подъехал как раз к одной из точек, из которой хорошо видно, как Северский Донец делает здесь петлю. То есть в обратном направлении начинает течь гениевки. вот здесь стоят рогачи. Это место, судя по всему, прикормлено рыбаками. Достаточно большая вытоптанная площадка. То есть рыбаки здесь бывают часто. Вот спуск к воде оборудованный. То есть люди отдыхают с комфортом. Здесь хорошее песчаное дно. И когда вода не цветет, я думаю, здесь очень хорошо купаться. И снова продолжение предыдущего сюжета. Вот так выглядит поворот северского донца на 180 градусов в сторону нет, от он сюда и пришел, спонсор нашей съемки комары и слепни, особенно последние, сейчас активно меня атакуют. До следующей встречи. Еще немного съемки поворота Северского Донца, отсюда лучше видно. Следуем дальше. Сейчас я остановился возле озера, которое образовано, судя по всему, за счет того, что здесь был песчаный карьер. Потом сюда залилась вода северского донца через протоку небольшую. Эту протоку засыпали, сделали небольшую дамбочку, по которой можно проехать вдоль берега этого озера. Вот здесь сделали вот такой вот комплекс для отдыха. Осенью здесь тоже очень живописно. довольно-таки хорошо оборудованное место. Но в прошлом и позапрошлом году грибки из тростника выглядели более гораздо лучше. Здесь есть места для приготовления шашлыка. Стоят бочки для мусора, столики, беседки для переодевания есть туалеты короче можно хорошо отдохнуть чем люди из ближайших мест и активно занимаются то есть здесь сюда много народа но сейчас судя по всему из-за того что во рано а во-вторых недавно были дожди народ не очень спешит сюда но ну, днем думаю здесь будет достаточно любителей отдыха вот такое вот озеро